Ну что, мои дорогие, как обещала, ведьмин костер вам дарю сегодня. Необычная сегодня энергия, впереди страстная неделя. Земля наша очищается. Есть весенний костер, есть осенний костер, есть зимний костер. И летом другие немножко костры. Делюсь с вами теплом. Сама сейчас уже ночь. Я делаю ритуалы, делаю чистки, индивидуальные чистки. И вот хочу, чтобы вы сожгли в этом костре все, что было у вас зимой. Все, что заморозилось, все, что наболело. Кстати, этот костер очень хорошо лечит такие заболевания, как всякие ячмени, прыщи, бронхолегочные. Очень хорошо после нашей пандемии. Это уже испытано, мои дорогие. Ох, видите как? Вот он как бушует. Кому-то досталось, мои дорогие, кому-то досталось. Ну ничего. Вот что творит. Хотя нету ни ветра. Сижу полностью закрытая в беседке. Но творит, как будто кто-то поддувает. Кому-то прям совсем фигово, да? Душа у кого-то, любовные переживания. Давайте сжигайте все порчи. Просто смотрите на костер. И смотрите, если у вас что-то болит, вот ноги болят, да? Потому что сейчас я ощущаю, у кого-то болят ноги жутко. У кого-то болит спина. Вот представьте, что вот это вот тепло, вы даже его почувствуете, если вы сейчас приложите ладошку к монитору, вы почувствуете тепло от ведьминого костра. И он самый исцеляющий, вот 93 дня, если вы будете смотреть, да, неважно какая, там через 2, через 3 дня, не обязательно там 93 дня подряд смотреть. А вот он как бы вот действует 93 дня. Не знаю, почему 93, ну вот так вот. 93 дня, и бабушка мне тоже так говорила. Так что исцеляйтесь, представляете вот это вот тепло. Когда рука у вас нагреется, вы проникнетесь вот этой горячей рукой, приложите к больному месту. Очень хорошо лечит ячмени, очень хорошо лечит прыщи, особенно подростковые. Сейчас вон дочке тоже своей, она: мам, когда ты уже ведьмин костер? Мам, ну когда уже будет? Вот, в общем, тоже сейчас скину ей это видео, она будет смотреть. Помогает очень хорошо. Послеоперационные швы весенний ведьмин костер хорошо лечит. И так просто успокоиться. Успокоился костер, выжигает вашу грязь, боль. У кого-то душа разбита вдребезги, мои дорогие. Костер об этом говорит. У кого-то личная жизнь сгорает, прогорает, а боль осталась. Знаете, если хотите плакать, плачьте. Что же у вас происходит? Посмотрите, как костер опять реагирует. А вы представьте, что рядом со мной сидите. Потому что я сижу вот сейчас от вас по правую сторону. Вот. А вы представьте, что рядышком со мной сидите. У меня в руках карта, наверное, даже слышите.
такие посиделки со мной. Попейте чайку, налейте себе чайку. Я сейчас вытащила карту мира. Все будет хорошо. Кто-то документы ждет какие-то или согласие от кого-то. И действительно кто-то ждет. Карта такая. Кто-то очень сильно ждет. Все у вас наладится. Ох, а кто-то в этом году у нас до конца лета мужчину встретит. Император выпадает, мои дорогие. Кто совсем одинок, кто ждет давно, так тому и быть. Если душа у тебя чиста, зла не делаешь, так тому и быть. Кто-то учиться пойдет. Кто-то проблемы преодолевает, кто-то купит себе жилье. Кому-то документы о жилье приходят. Может, наследство. Хорошие вы у меня. Я вот сейчас почему и смотрела карты. Кто собирается у костра, это хорошие люди. Да у меня, как правило, все мои подписчики, они все замечательные. Злые, с черным сердцем не задерживаются здесь, потому что им обратно прилетает. Все вы хорошие. Ну, какие понять злые, да? Убийцы, аферисты, вражины души человеческой. Вражин души человеческой, это я называю вот этих вот псевдомаги, которые выкачивают деньги из людей. Что же их ждет? А ничего хорошего. Некоторые сейчас могут даже ощущать запах костра. Очень многие мне это пишут. Кто у осеннего костра был, есть ведьмин костер, да, он был осенний. Очень многие говорят, что ощущаем запах костра. Вот пускай этот костер все выжигает, всю боль вашу выжигает. Вот взгрустнулось вам перед сном, включили, посмотрели. Рекламу буду в середину не вставлять, только в начале и в конце. Чтобы вам было спокойнее, была спокойная атмосфера. Сейчас, может быть, еще и погадаем, что ждет вас в ближайшее будущее. Давайте помолчим. Еще минутки две молчания, тишины. Вытаскивайте всю боль. Это уникальный шанс избавляться от боли. Это тоже своего рода чистка, мощнейшая чистка, мои дорогие. Моя собака нарушает тишину. Пускай это будет для антуража.
Вот прям вытаскивайте из себя эту боль. Сердце болит, вот прям как будто вот кулаком берите, вот и прям как бросаете в огонь, в монитор бросаете, все сожгется. Сами увидите, почувствуете. Чувство вины сжигаете. Обычно на плечах лежит, на левом плече особенно. Вот представьте, как будто камень. Возьмите прям с плеча этот камень, не бросайте. Будьте счастливы, мои хорошие. Будьте счастливы.